хотите величайшего паста фреска, придется самим готовить. Как это делается, расскажу. Смотрите это видео. Во всех комиксах в Италии теша обычно это такая бабуля, которая ходит со скалка не чтобы делать паста фреска, а чтобы отдать по голове. Мы сегодня скалку будем использовать по назначению, потому что мы сегодня сделаем величайшее тальятелли. Это такой вид паста фреска, который делается в Эмилия, Делается то, что называется сфолья то есть тесто, где большое содержание сеймола, очень крупно помолотое, пшеничное, мука, немножко муки из твердых сортов, мощнейшее. яйца, одно яйцо примерно на 100 грамм муки. Раскатываем мощнейшее с фолья, и из него сделаем тальятели прямо дома. Но немножко мука, добавляем вот это, тоже такой без фанатизма. Они две разные муки, их нужно предварительно перемешивать. Нужно перемешивать, потому что, мало ли, вдруг потом у вас будет одна тадиательна, такая другая это Не хотелось. Вот, Важный, важнейший момент. Очень часто не просаживаем наши мука. Это очень, очень, очень плохо, да, потому что в муке могут быть посторонние предметы, могут быть червячели, могут быть, я не знаю, кошки, лягушки, ну все, все что угодно. Поэтому лучше всегда проверять и заодно у нас получится вот такой легкая ариация, ариация. Черт, это для мука. Вот, если хотите снова разделить эти два вида муки, достаточно взять ситочка очень для, для мелкой муки. Вот и у вас опять мука и Это сделано по-старому. Сделаем по-старому. Вот так. Этой мухой, эти пальцы. Делаем дырочку. Надеем яйца. Яйца один. Ребят, не путайте по поджарские. Это может быть на вид так чуть похоже. Но этого еще читать. Эй, да, не путайте. Начнем с этой. Поломаем желки немножко вот так и вот так вот перемешивать вот чтобы потихонечку охватить немножко немножко о, еще один это процесс который нужно делать обязательно руками обычно в этом этапе люди которые не из Эмиля, они начинают думать о магазине. Вот так, вот так, вот так, вот так. Примерно так. Немножко муки еще. О, вернее, сэмула акрона. И сделаем следующее. Лево, право, налево, направо. Весь тело, весь тело. Вся, вся тяжести тела должно а, да, да, давить на это величайшее тесто, которое вообще дело современное. Готовить паста фреско дома – это лучше, чем в Если для вас слишком тяжело, тогда используйте просто бука потому что семола – это самое сложное. До какого-то момента надо месить тесто. Тесто на самом деле – это величайшая вещь, в какой-то момент либо ты его месишь, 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 либо ты его не месишь, не месишь, месишь, и результат будет одно и то же. Да, потому что тесто, когда отдыхает, она сама месится. Представляете? Поэтому когда доходите до более-менее хорошего результата с точки зрения формы, с точки зрения текстуры, вот, вот такой, это значит все ваша работа сделана, теперь оставьте этого делу самой тесто. Возьмите маленький рулончик э, пищевой пленки, очень маленький, самый маленький, который у вас есть. О! Поверните ваше, ваше тесто в пленке, в миску и в холодильник полчаса 45 минут. Отлично, смотрите, мы ничего не делали, просто тесто месило само. Какое состояние вообще величайшее. мы сделаем как можно меньше, <с> иначе это тяжело. Не, не похоже на, на это самое на женщины из Амилья. Же... Вот это. О. Берем наши сеймола, немножко так, чтобы просто, чтобы было удобнее нам работать начинаем с нашей мощнейшей скалкой вот так вот начнем главное не спеша не спеша потихонечку становится меньше и меньше главное чтобы везде была такая же толщина у вас будет она такая Которая вообще даже не заходит огромный расширить В регионе милья румания все бабули, все домохозяйственники, они э, мерятся своей гордостью. Э, в таким образом, кто делает э, вот это самое тонкое и самое широкое, самая большая э, вот такая, вот то самое величайшее. Да? О, вообще красота. Прекрасно. Это прекрасно. Ребят, я не знаю... Я не эмельянские бабули, но могу сказать, что свое дело сделал. Теперь начинается самое интересное. Самое интересное, потому что мы же собираемся делать тальятели. От а тальятели от а слова тальяры. Тольяр. Резать. Режем сначала так, напополам. Немножко краешки убираем. Такой без фанатизма потихонечку зав... сворачиваем, заворачиваем. Вот так, вот так. Вот, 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 так. О, и вуаля, делаем тальятель. Режем немножко немножко муки и вот и открываем величайшие серпентинчелли мощнейшие тальятелли мощнейшие теперь поскольку это паста фрейска которая отличается от паста сейка сухая паста потому что паста фрейска она фрейска она свежая она даже вот такая вот такая мягкая мы сделали и тут же Тут же сварим кипящую вода сколько варится это зависит от какая мука сколько яиц, зависит насколько ты тонко это самое раскатал единственное возможно это его пробовать пробуешь и вот и точно узнаешь когда она готова или не готова совсем скоро. Величайшие домашние тальятели готовы. О, безусловно, они идеальны с рагу по-болонски, которую вы помните. Мы сегодня, поскольку очень много труд вложили в это дело, мы его съедим просто так. Немножко величайше оливковое масло. Giavvesi li uccidi pasta. Oh. From Emilia with love. Buon appetito! Mmm, buono.